Разумеется, опять наша милая Золушка. А с минуты на минуту может король появиться. Пошевеливайтесь, ладули! Шевелитесь. О, Боже! Убери ты из глаз моих, как всегда. Все в последнюю минуту. Туфельки. И смотри, чтобы тебя не продуло, девочка. Ага. Ах, топать. Растяпа неуклюжая. За что только я тебя кормлю? С тех пор, как отец подарил мне тебя, прошло уже 3 года. Хорошо бы опять с тобой по лесу проскакать. Только нам попадет. В доме все вверх дном, ждут в гости самого короля. Я вернусь, как только с делами справлюсь. Управляющие не едут? Янек! Нет! Не видно ни души, моя пани. Немедленно сообщить, как только появится на пушке леса. Как прикажете. Ну-ну-ну! Ну, конечно, это опять Золушка. Ты меня загонишь в гроб, паршивец. Быстро убирай. Быстрее, быстрее. Кто разбил? Моя пани. Миска все равно была уже битая. А тебя не спрашивают? Ну? Маменька, простите меня, это я разбила миску. Рази? Да. У тебя все приготовлено? Мясо, так, цыплята, вино. Давай, Фаня, все готово. Принять таких гостей очень почетно. Ты уж не отсрамись, Рози.
Право, не пойму. То ли ты и в самом деле такая неумеха, то ли все время стараешься делать мне назло. Хорошенько мне твой покойный отец наследство оставил. Впрочем, какого отец такова и... Оставьте в покое. Ведь вы получили все его имение. Как ты со мной разговариваешь? Слышала я? Ну, запомни у меня. Те времена минули, когда отец с тобой носился по лесам, учил стрелять из лука и вытворять всякие фокусы, как будто ты мальчишка. Теперь в доме хозяйка я, а ты всего-навсего служанка. Топить печку, убирать залу, вот твое дело. И ближе, чем на 10 шагов, к коню своему не смей подходить. Дай сюда. До обеда переберешь. И потом придешь ко мне просить прощения. Я у тебя выбью из головы дурь. И твое проклятое упрямство. Не попадайся мне на глаза, когда приедет пан король со свитой. Не стоит, маменька, расстраиваться из-за какой-то девчонки-замарашки. Золушка, спасибо. Давай я тебе помогу. А я все буду делать сама, да? Бедная девочка. Не родная мать. И есть не родная. Отец ее Дору любил, хотя она и была не родная. Молочка, Амурка. В дом ходить ты не смеешь. Справишься? Запросто, верно? Так что, Золушка, господа все не едут? Как ты узнал, что это я? Это не я, это Юрашек. Он тебя чует за милю. А почему ты вместе со всеми не встречаешь короля? А? Нельзя мне. А все равно здесь лучше. И тебе даже неохота на принца взглянуть? Я видела его в прошлом году, когда он ехал в замок. Ну и как? Понравился? Больше всех мне нравится Юрашек, да, Юрашек? Еду! Надо идти. Милый ты мой дружок. Не смейте озорничать.
У тебя все в порядке. Главное, покажи мне, который принц. Пошли. Почему тут оказался Тайртлик? Ах ты, бродяга. Что глядишь, как святоша? Беги, встречай пана короля, беги. Охотиться в лесу хозяйка нам с тобой запретила. Мы быстренько с Ярашиком вернемся, а ты беги. Беги. Лишь мое богатство. Ах ты умница. Юрашек меня зовет. У меня мало времени, понимаешь? Быстрей, быстрей! Низко поклонись и не забывай все время улыбаться. Все время, поняла. Где принц-воспитатель? Где Камил с Витоком? Не знаю, ваше величество. Всю дорогу я излагал им правила хорошего тона. А как только въехали в лес, благородные господа вдруг исчезли. Немедленно найти и наказать. Да? Слушаюсь. Нет, нет, я сам накажу.
Где ваша знаменитая меткость, принц? Гляди, гляди. Она. Другой тут нет, как видите. Да она еще маленькая. Неоперившийся цыпленок. Птенчик. О, посмотрите-ка. Оно еще трепыхается. По-моему, оно хочет, чтобы его высекли. Или посадили на шиповник. После дождичка в четверг, балбесы. Ух ты! Ну, теперь-то мы тебе точно всыплем трясогу, скажу, дорога! Лови ее! Неужели будете драться с девчонкой? Эх вы, мужики! Она свернет тебе шею. Это плохо кончится. Твоего грошика сам конюх боится. Вот шальная девка. Придется догонять. Беги быстрее к хозяину, беги. Развесил уши перед девчонкой. Она заслуживает ваше высочество. Большую медаль, господа, за то, что отбила нас вокруг пальца. Ваше высочество! Ваше высочество, что же вы со мной делаете? А как же ваша учеба? В лес! Ваше Величество, у меня нет слов, чтобы выразить, как мы ждали вас и вашу супругу, а также его высочество принца. А равные и остальную свиту, и так далее, и так далее. Сердечно благодарю. Доринка, бедная, всю ночь глаз не сомкнула. А его высочество принц на этот раз не изволили вместе с вами приехать? Изволил, изволил. Немного задержался в пути полюбоваться красотою леса. Вот не везет. Ведь мы целый год ждали, когда вы, ваше величество, опять поедете мимо нас со свитой в свой замок.
Совсем недавно я видела во сне, как ваше королевское величество изволило пригласить на бал нашу Доринку и меня ничтожную. Как наяву! Ваше величество изволило улыбнуться Дореньке и сказала: приходи, дьяволенька, будем рады тебя видеть. Будем рады видеть. Очень рада. За угощение спасибо. Да-да. Нам пора. В путь. Ваше величество, вы оказали нам невероятную честь. Приглашение на бал у нас в кармане. Может, среди такого количества высокопоставленных особ ты кому-нибудь приглянешься? Может, даже самому принцу? А почему бы и нет? Не такая уж ты уродина. Тебе, как мальчишке, проказничать. Я в твои годы уже нес на своих плечах бремя власти. Ну, погоди, вот женим тебя, тогда узнаешь, почем фунт лиха. И не таких строптивых женить бы укращало. Чувствуется твой собственный опыт. А может, вы поговорите об этом дома? И без свидетелей? Господа, я предполагал, что ваше внимание целиком поглощено изучению дипломатии и придворного этикета. Ваше Величество, мы изо всех сил стараемся не терять зря ни минуты, правда ведь? Конечно, учеба дело непростое. Я бы сказал, даже вовсе не легкое. А где вы бросили воспитателя? Наверное, опять забрел куда-то. Он легкомысленный. Что, пугает меня или в самом деле хочет женить? Нет, нет, не пугает, это всерьез. Целую штуку батисту, потом две катушки золотых ниток, 30 локтей бархату, чтобы и на шлейф хватило. Лучше всего темно-голубой. Ну, мама, я не хочу бархатный, я хочу атласный. Бархат для меня, доченька. А главное, Вицек, 40 локтей самого дорогого атласа, лазурного цвета. 40 локтей мало. Возьми 50. Вот, ну, видишь, чуть не забыла. Возьми широкой золотой каймы. 10 локтей. Мне серебряные пряжки на туфельке. Портнихе скажи, что приедешь за ней завтра. До бала остается мало времени. Смотри, ничего не забудь. Золушка, не замерзнешь? Это госпожа приказала. Госпожа, кто же еще? А тебе? Что из города привезти? Жемчуг, диадему и платье со шлейфом. Представляю уже, как они уговаривают меня ехать с ними на бал. Думаю, не стоит из-за этого плакать. Знаешь,
Будь моя воля, я бы привез тебе все, чего бы ты только не пожелала. Ибу. Тогда привези мне то, что само свалится прямо на нос. Ладно. Привезу. Но! Жемловская помещица приняла приглашение. Так точно, Ваше Величество. Гонец от нее только что прибыл. А что княжна из Роженберга? Твердо решила приехать с обеими дочками, с девицей Лизой и с девицей Люлю. Младшей, как минимум, 30. О, моложе тебя и очень мила. В отличие от тебя. А что вдова барона из Красного Брода? Ваше Величество имеет в виду баронессу из Коута. Обещала непременно приехать со всеми тремя дочерьми. О, предполагался бал, а похоже, готовится травля. Угу. Принц, ваша дерзость неуместна. Простите за откровенность, Ваше Величество, но я так воспитан, позвольте удалиться. Сперва выслушай то, что я скажу. Извините, Ваше Величество, но я не предполагал, что семейный совет так затянется. Дело в том, что воспитатели, мои соученики, ждут уже не менее получаса. Мне их отпустить? А чем таким уж важным вы собираетесь заняться? Изучением истории, права. Затем мы хотели поинтересоваться родословной, Вашего Величества. После этого меня собирались терзать правилами хорошего тона и остроумия в беседе. Изучать историю права, беседовать и при этом стрелять. Стрелять? Зачем? Я не понимаю. А, вот вы где. Подержи. Так. Я вам покажу. На. Уведите коней! Тогда зачем вам арбалеты? Хорошенькая учеба. Когда ему думать о женитьбе, если он целыми днями гоняет по лесу на коне и с луком? На коне? С луком? Не может быть. Полюбуйся. Я за вас отвечаю. Ваша учеба не забава, а дело огромной государственной важности. Не поняла, Ваше Величество. Хорошо. Не забудь о танцевальных фигурах, чтобы не осрамиться. И помни, что я в твои годы потанцевал на балу трое башмаков. Это правда? До того, как мы с тобой познакомились, разумеется. И тем не менее, ты тогда извинялся за то, что танцуешь впервые в жизни. Помнишь, когда наступал мне на туфельки? Этим, как ты понимаешь, хвастаться перед сыном не стоит. Не правда ли, моя дорогая? Ах, дорогой, наш мальчик весь в тебя. Разумеется, в основном. Опа! После урока танца приятная беседа. Ваше Высочество, я решила, что вы должны просить моей руки. Вы согласны? Отнюдь, прекрасная графиня. Я чту ваш древний и славный род. Я преклоняюсь перед вашей красотой. Но мое сердце принадлежит охоте, стрельбе из лука, породистым лошадям. Так что из нашей свадьбы ничего не выйдет. Как написал поэт, из этого облака дождь не пойдет. Или как сказала та девчонка, после донечка в четверг. Глядите. Ваше Высочество! Благородные господа! А, пошел! Что же будет с вашей учебой?
Тебе, девонька, совсем забыл. Пошел. Отойди немного. Так, повернись. Чего разинула рот, занимайся своим делом. Какой ужас. Тебе привез. Они свалились мне прямо на нос аккурат, когда мне приснилось, что я иду к тебе на свадьбу. Ты что ей дал? Покажи. Ну, а ну-ка. О, прекрасный подарок. От Белочки. Конечно. Мы с тобой сами в город поедем. Это можно. Иди на конюшню. Пусть запрягают. Золушка, ты бы не хотела с нами поехать? Ты там всех перепугаешь. Чего глаза пялишь? Подведи как следует. Тебе велено как следует. Подметай Розар. Тебе хорошо, Розарка. Куда хочешь, туда и летишь. А мне нельзя никуда. Ты не представляешь, как мне его увидеть хочется. Не в что одеться.
для меня это костюм из орешка. Как я нравлюсь тебе, Тертлик? Надо вам еще подстрелить хищную птицу, и вы станете королем охоты. Этот драгоценный перстень из королевской сокровищницы его величества король дарует стрелку, который первым собьет хищную птицу. Ни пуха, ни пера! Ваша очередь, принц. Слишком высоко. Чья стрела? Я подумал, что ты не хочешь стрелять. Хм, обычный. Ваше высочество, прикажете продолжать охоту? Нет. Меткий стрелок доказал, на что он способен. Перстень. Он твой по праву? А может, еще нас удивишь? Зачем ты злишься на меня?
Видишь шишки там наверху? Ну, сбей хоть одну. Это у нас может любая девчонка. Тут мимо не ехал, не видела. А тебе он зачем? Отвечай на вопрос. Во всем лесу, на 15 миль вокруг, одна лишь маленькая желтая трясогузка. Кенчик. Спускайся вниз. Полезай наверх. Спускайся вниз, тебе говорят. А тебе говорят, полезай наверх. Мы уже, кажется, где-то виделись. Поройся в памяти, может, припомнишь? Тут в лесу ящерка. Но теперь ты не найдешь. Куда он девался? Где он? А вот она вам все скажет. Так. Куда исчезла? А кто, собственно? Да девчонка. Я с ней только что разговаривал. Золушка, подбери лоскутки. Золушка, подай мне пуговицы. Золушка, серебряные нитки. Быстро подай мое колье. Золушка, не задерживай. Венцик? Да, парень. Пусть ковер раскатает до самых саней. Как прикажете. Ну и как тебе это нравится? Красота. Прекрасно, доченька. Мою шляпу? Скажи, тебе хочется поехать на бал? Хочется? Скажи. В замок вы меня все равно не возьмете. Позвольте хотя бы через окно на бал полюбоваться. А кто за тебя все уберет? Сними ты погладь белье. Отвечай. Я бы до утра все успела. Ах, у тебя мало работы. Я тебе добавлю. Чтобы к нашему приезду все было разобрано до последнего зернышка. Чечевицу отдельно, кукурузу тоже, ну. А завтра я тебе расскажу, сколько раз я танцевала с принцем. Подержи мой шлейф. А? Знаешь что, подержи сама, а то я могу его измазать. Вот поужинаем и потанцуем с тобой.
А ну-ка, приготовь нам что-нибудь пожевать. Да побыстрее. Как вам будет угодно, ваше высочество. Ты огорчилась, девочка? Я понимаю. Только помочь ничем не могу. Ой. Этого не разобрать мне и за неделю. Голубки мои, вы опять пришли мне на помощь. Так, кукурузу в плетенку, чечевицу в миску. Без вас бы мне с этим не справиться. Спасибо вам. Отец, бывало, смеялся, говорил, что на первый бал я поеду на юрашике, как гусар. А матушка-покойница обещала мне красивое нежно-розовое платье с вуалью. Цвета утренней зари. И вот теперь остался только юрашик. Погоди, ведь мы с тобой владеем огромным богатством. Три чудесных орешка. Вернее, только два. И кто тебя оседлал? Ее благородие, пани из Черного леса с дочерью Чесмирой. Баронесса из Кратиглав и внучка Славена. Так. Владелица поместья Землова с дочерьми. Так. Владелец поместья Басакова с дочерью Красавой. Не кривись, будто ты жуешь щавель, изредка улыбайся. Мне интересно знать, как бы ты улыбался, если бы тебя хотели женить. Отец, ну, пожалуйста, давай отложим это на год. Ты слышишь? И он будет моим наследником. Более подходящего места для спора вы не нашли. Ты обратила внимание, как он тебе улыбнулся? Вытворял ли я что-либо подобное из-за женитьбы? Ну, разница в том, что ты женился на маме, а мне почему-то чужих девок подсовываешь. Великолепно будет, если твой бурный темперамент ты проявишь в танцах. Мне все равно, на которую укажете, стой пойду. А теперь Его Величество приглашает вас к первому танцу. Музыка! Приглашай, веди себя вежливо. Вон хорошенькая блондинка с модным синим шлейфом.
Я бы пригласил брюнетку в желтом. А? Пожалуй, с вами выберешь. Пойду вслепую. У принца ужасно дурной вкус. Приехали издалека? Расстояние было не больше, чем мое желание танцевать с вами, ваше высочество. Хоть я и непрерывно наступаю вам на носки. Для меня это великая честь, ваше высочество. С вашим высочеством я готов танцевать до конца своих дней. Смелая вы, однако. Могу вам одолжить смелости, если хотите. Что вы, милая? Я долгов не делаю. Юрашек, мне стоит пойти. Пойти, не пойти, пойти, не пойти, пойти.
Пойти, не пойти? Пойти. Ну, хорошо, я пойду. Не обижайся, иду. Жестоким, пожалей его. Ничего с ним не станет. Во всяком случае, нам будет легче с ним разговаривать. Утомился. Велю-ка я сыграть что-нибудь побыстрее. Вели что угодно, не танцую больше. Вернись в круг. Уж лучше я пойду деревья валить. Как тебе угодно. Может, сейчас? Пожалуйста. Добрый вечер, Ваше Высочество. Благодарю вас за теплый прием. То есть я вас... Простите, я чего-то не понимаю. Я думала, что вы встречаете меня. Нет, наоборот, я собирался уйти. Ну что ж, не смею задерживать. Но я... Прошу вас. Может, лучше с музыкой? А действительно, а почему не играют? Играйте! Музыка! Кто вы? Вы будете меня исповедовать или танцевать? Интересно, кто это? Скоро узнаем. Сыночек, ты раздумал валить деревья? Она прекрасно двигается. Я бы хотел знать, кто она. Дай ей потанцевать. С нашим Тюфяком. Плохо ты его знаешь. Скажи, кто это? Понятия не имею. Снимает вуаль. Вероятно, она скрывает под ней свой длинный нос. Скажите же мне, кто вы? А сами не сумеете узнать? Тогда откройте вуаль. Я его не узнаю. По-моему, он
он делает то, что ты велел. Но все же кто она? Ты менее сдержан, чем твой сын. О. Ну, хотя бы намекните, кто же вы? Зачем вам это знать? А затем, что именно сейчас я выбрал себе невесту, но не знаю, кто она. Тише, принц, нас слушают. Ну и пусть слушают. Я готов объявить на весь свет, что у меня кругом идет голова, я влюблен, и что будет свадьба. Но при этом вы кое о чем забыли. О чем же? Узнать у невесты, пойдет ли она за вас. Вы даете мне отворот-поворот. Вот было бы лихо, а? Быстро отвечайте. Пойдете за меня? Задам вам загадку, если угадаете. Первое, лицо перепачкано сажей, а не трубочист. Так. Вторая, шляпа с пером, лук и камзол, а не охотник. Что это там? Не волнуйся, все выяснится. И третье. Платье со шлейфом, серебром вышитое, а не принцесса, наш ясный пан. А жаль. До тех пор, пока не отгадаете, прощайте. Что случилось? Чего она удрала? Он влюбился. Но ведь ты об этом и мечтал. Без моего позволения. Объясните мне, что происходит. Милый мой, ты меня привел во дворец, никого не спрашивая. Что же они не играют, черт возьми? Играйте, музыка! Hey, Jesus, we lost one, say.
Чего хотите? Мы никому не желаем зла. Тогда зачем вы здесь? Где хозяин дома? Не хозяин, а хозяйка. Только она с дочкой в замке, на балу. Уставился, как сова. Говори, что нужно. Сказочную принцессу. Принцессу? У нас? Принцесса только что въехала сюда. Так пусть поищет свою принцессу. Может, и не принцесса, но она очень красива. И должна быть где-то здесь. Должна? Должна. У нас тут целый воз красавиц. Выбирай любую. Выбирай себе помоложе. Иди, выбирай, молокосос. Только не забудь мне дырка в заборе. В самом деле, ваше высочество, а совет-то неплохой. Утро мудренее вечера. Действительно, что тут делать ночью? Нет, мне нужно ее найти. Хочу видеть всех женщин и девок, которые тут только есть. А, не имеете права. Так ведь это принц. Как же принц? Ваше высочество. Всех женщин и девок до единой. Прошу, ваше высочество, тут они все. Не представляю, как вы с этим справитесь. У той была вуаль и розовое платье. Стой. Откуда он тут взялся? Ищет кого-то. Вы же не знаете ее лица. Имени. Как вы сможете найти? Узнаю по этой туфельке. Которой подойдет, будет моей женой. Ногу. Следующее. Следующее. Интересно, кому он ее натянет по размеру? Она и кукле будет мала. Следующее. О, не валяй дурака, шут гороховый! Больше нет никого? Тут еще одна. О. Глупый. Правда, больше никого нет? Как-нибудь, ваше высочество, Золушка, примерьте ей. Может быть, она? Верно, примерьте ей. Почему она не пришла? Я ее тут не видела. Куда она могла деваться? Где она спряталась? Надо отыскать ее. Я сбегаю за ней. Золушка! Пошли. А ты подожди. Что ты задумала? Молчи, идем. Прихвати веревку. Зачем? Подержи. Ты думаешь, она там? Вот ты где. Пропала. Ну что, нету? И здесь ее нет. Золушка! Сюда, ваше высочество. Золушка! Золушка! Почему ты молчишь? Спряталась. Где ты? Пошли в конюшню. Золушка! Взгляните, ваше высочество. Видите? Расседлать и вытереть насухо. Принц, видите? Стой.
А все-таки мы не напрасно ехали. Теперь я тебя не упущу. Не понимаю, зачем вы приехали? Чтобы найти ее. На что она вам? Чтобы просить ее руки. А что же вам мешает? Откройте лицо. Зачем это вам? Чтобы я мог узнать. У нее все то же самое, что и на балу. Платье, диадема, вуаль. А почему она молчит? Заговорит, как только вы ей наденете обручальное кольцо. Наденьте туфельку. А? Туфельку наденьте. А почему она не хочет надеть собственную туфельку? Не понимаете, что ли? Она стесняется, видите? Будете на ней жениться или нет? Когда наденет туфлю? Поехали. Знала, что в конце концов он сделает то, что захочу я. Не моя невеста. Ну, хоть мне-то помогите, я же я утону. О, Господи, помогите, что же со мной теперь будет? Землю провалить. Винцик, слышишь? Золушка! Розарка, где ты была?
Ну что? Пора бы ехать. В замке будут волноваться. Глядите, ваше высочество. Это она. Вот тебе за это перстень короля охоты. Теперь ты можешь ответить на мою загадку? Лицо испачкано сажей, а не трубочист. Кто это? Тогда в лесу маленькая девчонка. Шляпа с пером, лук и камзол, а совсем не охотник. Значит, волшебный стрелок, это тоже ты? А это угадаешь, платье со шлейфом, серебряной вышивкой, а не принцесса. Кто это? Наша Золушка! Невеста моя, если не дашь поворот. Будет свадьба! Начинать урок истории! Птачку гнездо мать.